Losing time, I'm fading fast. Добрый день! Вы на канале Craft & Fix. Сегодня мы с вами снова займемся изготовлением системы для хранения мелких вещей. На моем канале есть уже два ролика на эту тему. Органайзер на основе корзинок из фикс-прайса и органайзер для маркеров. Для тех, кто не смотрел, в подсказках, а также в описании будут ссылки на эти ролики. Итак, начнем. В качестве материала я снова использовал круглые заготовки из МДФ от барабанов с переплетной пружиной. Но в этот раз они были разной толщины. Для корпуса 4 мм, а для выдвижных ящичков 3 мм. Для желающих повторить конструкцию или переделать под свои потребности, в описании под роликом будет ссылка на файл для резки. Да, тут снова используется лазерная резка. Ну, вот такой внушительный комплект деталей получился. И это, как будет понятно позже, еще не все. Сборка конструкции абсолютно не представляет трудностей. Все узлы сопряжения выверены весьма точно под толщину материала 4 мм. Конструкция корпуса практически аналогична органайзеру из корзинок фикс-прайс. Клей используется все тот же Момент Столяр. После склейки корпуса фиксируем его скотчем, клеевой стороной вверх, чтобы не прилипал. Пока корпус сохнет, перейдем к сборке ящичков. Они, как я ранее говорил, сделаны из МДФ толщиной 3 мм. В этой секции органайзера 6 ящичков. 5 одинаковых и нижний чуть большего размера. Вот смотрите, как идеально все стыкуется. Осталось нанести клей и собрать уже с клеем. Ну и вот такие аккуратные ящички получаются после склейки. И пока я их клеил, уже готов сам корпус органайзера. Давайте снимем скотч и примерим, как они входят. Ну что ж,
Как видите, практически идеально. Осталось вклеить ручки и лицевые панели. Хотя панели пока можно примерить, но не приклеивать. Чуть позже будет понятно почему. Ой, выходит, то есть входит. Входит. И выходит. И входит. Замечательно выходит. Давайте вернемся к панелям. Их можно облагородить разными способами, от простой покраски до всякого там декупажа. Но я использую весьма экзотический. Это UV-печать. Эта технология позволяет наносить полноцветные изображения на плоские поверхности. Сначала происходит запечатка белой краской, а затем происходит печать красками цмик, поверх которых наносится лак. И каждый слой при печати полимеризуется под воздействием UV-излучения. Вот такое изображение в итоге получилось. Из-за свойств материала МДФ, который неравномерно впитывает краску, получился эффект шагрени. Ну вот, мы и собрали первую секцию комода. Также была изготовлена еще одна, уже на 5 ящиков. И теперь можно приступить к ее установке на место, под которое она делалась. На многих компьютерных столах остался вот такой атавизм – подставка для CD-дисков, которая в наше время уже практически не используется. Для начала демонтируем пластиковые решетки и установим наш комодик вместо них. Сначала маленькую секцию, а затем большую. Все встало настолько плотно и точно, что не понадобилось даже как-то их приклеивать по месту. И вот теперь, когда все уже стоит на своих местах, можно приклеить передние панели ящиков. Как и ранее, наклей ПВА. Он прекрасно клеит МДФ. А теперь можно оценить весь результат проделанной работы. На мой взгляд, получилось весьма достойно использовать бесполезную нишу на столе, превратив ее в достаточно вместительное хранилище для разных мелочей. Для желающих повторить конструкцию, в описании под роликом есть ссылка на файлы для резки.
Если вам понравился ролик, обязательно поставьте лайк. И спасибо, что досмотрели ролик до конца. До новых встреч на канале.